О печальный! Твоя мирская жизнь коротка, не укорачивай же ее тревогами. Грусть – это самое большое, что шайтан порождает в сердце верующего и причиняет вред воле. И нет ничего любимее для шайтана, чем грусть верующего. О печальный, не грусти, ведь Аллах с тобой. Не волнуйся, ведь Аллаха тебе достаточно. Аллах помогает тебе. Не отчаивайся, ведь Аллах тебя поддерживает. Аллах говорит: мы знаем, что твоя грудь сжимается от того, что они говорят. Так восславь же Господа твоего хвалой и будь в числе тех, кто падает ниц. Поклоняйся Господу твоему, пока убежденность, смерть не явится к тебе.